Ну все, у нас тут в Москве метель. 9 октября, и вот такая вот метель вообще просто. Просто метель, ей-богу. А, заметает, зима заметает. Песня такая, но она как бы зимняя. Ну вот октябрь месяц, и вот так вот. То есть вообще на расстоянии, я не знаю, там 500 метров не видно ничего. Такая метель. Вот я направляю объектив вверх. Вот такой снег. Вот, настоящая зима. Зима, прям зимушка, зима, можно песни петь. Если так вот несколько часов пройдет, то будем снеговиков лепить. Вот так вот все. Вот такая у нас зимушка-зима настала. Зимушка-зима. Москва. 9 октября.